закрыта дверь. Двери зачинены до... А люди есть? Да, люди сейчас нам отчиняют. Захотели запитать, а чему вы закрыты? Написано без обеда, вы Ну, у нас обед есть свой по расписанию, я вас слушаю. Да, есть расписание, можно посмотреть. Да, конечно. А, У нас расписал. обед свой, по расписанию своему, я вас слушаю. Хотите, ну да, просто я оформлял заявочку, потому что ничего не ответил. Никто. А, cool. ты, Два раза. Оформлял. Я оформлял. Да, привет, ну, давай, я оформлял. Ну, да, мы принимаем всех. Доброе. Хорошо. У нас, я уже забыл, сегодня отвечать на все вопросы. Что закрытый, что открытый, чего выехать и так далее. Саша. Подавал заявочки, две заявочки, мне не ответили. Одна на Ленинградской площади я подавал, mm -hmm. а вторая на вот сегодня. Ну, не знаю, ждите. Дело в том, что... Ну, ну, мне гарантировали вы за два дня. Две, две заявочки вы подавали? Да, Под каком Я говорю, одну я подавал... Можно э -э. идти сейчас, я говорю, выключите, пожалуйста. Чем? Да, ну что, не охрану вызвать, что ну, ну, у, охрану. Вас, у, вас, нету прав. вызовите Это частный суд. вызовите охрану. Выключите, пожалуйста, камеру. Ну, вызовите охрану, пожалуйста. Как вас зовут? Александр. Александр, Александр, Да. Ну, либо выпущика, <свят> yeah, либо покиньте помещение. Ну я с вами нормально разговариваю. Так вот она же не снимает не обычаем. Я как вот. Мы никого, вот я просто цікаво. Я показываю, что я я вас цікаво. представник прессы, но... справа в том, что я подавал одну заявочку на индрацию и Угу. А вторую вот сегодня на оболоне. Мне сказали, что перезвонят. На Ленинградской уже прошло две недели, мне такие никто не перезвонил. Но дело в том, что это в принципе часто задаваемый вопрос, почему не перезвонили, потому что все в порядке живой очереди. Людей достаточно большое количество, вот, поэтому ну, десятники не справляются на сегодняшний день там, с обзвоном, то есть работу. Мне гарантию дали два дня, то есть mail mail у меня mail я ну, оставил все. Хорошо, я могли бы по базе там. Я сейчас могу отправить вам повторную заявку. вы не могли бы посмотреть сейчас по базе, где я там нахожусь вообще? Ну вот моя фамилия, имя, отчество. Что там находится? По какой базе? Ну у вас же есть база. У нас есть сайт. Ну сайт, база, там все же у вас есть. Да. И что вы хотите? Не могли бы посмотреть, где Вы непосредственно, я, консультант. Я вас понял, что вы консультант. Консультируем Нет, и регистрируем, если людям. Да, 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 да. То есть да, если да, людям да, хочется, да. вы консультируете и регистрируете. То есть да. меня зарегистрировали, но мне пообещали в течение двух дней перезвонить, и мне никто не перезвонил. Уже прошло две недели, мне никто не перезвонил. Я дал свои личные данные uh -huh. компании, вот, ну точнее не компании, а непосредственно консультанту uh -huh. на Ленинградской площади. И сегодня повторно на баллоне возле метро возле Винтауна, uh -huh. тоже консультант, девочка и парень ну, также дал свои данные, свой email, э, uh -huh. мобильный телефон, uh -huh. фамилия, имя, отчество. Ну, как бы, две заявки. Ну, и... ждите звоночка, в любом случае, должны перезвонить. Ну, ну обзвон идет всем абсолютно просто. Ну, не могли бы перезвонить в центральный офис или куда, чтобы уточнить, э, вот уже две, больше двух недель. Ну, заявка была сделана. Я заявку, больше, вам, и особо... вам э, email делали? У меня свой mail нажимаю на гугле, на на да? да ну, -то, то есть, есть. ну не вопрос, то есть, сто процентов вам перезвонят. Так что так, вам не звоня же, две, две с половиной недели прошло. Мне, я хотя перезвонил, мне сказали, что перезвонят, и опять, я опять неделя прошел. Я повторно отправлю ваш запрос, ваше фамилия, имя, отчество и номер вашего мобильного телефона. отправлю и а Вы не могли бы перезвонить вот э, сейчас выходить, чтобы я перезвонил? Да, да. Чтобы мы Нет, пришли. сейчас я не буду никуда звонить. Хорошо, я могу... Мы сдаем отчетность вечером, то есть, повторно мы отправляем вечером. Те, кто хотят, я так понимаю, вы хотите получить 20 долларов, правильно? не вопрос. Фамилия имя, имя что? Ваше. Собака. Э, как вас зовут, я извиняюсь? Александр, я же говорил. именно вам по и фамилия? Ну, я думаю, что это... Ну, консультант, я просто передаю вам личную информацию, это У -у -у. моя информация, Класс. данные мои. Александр Александрович, так, Виктор, а что вас еще интересует? Я наверняка думаю, что вас интересует точно та же информация, что и всех, в принципе, на сегодняшний день, почему э, в СМИ появилась информация, что МММ закрылась, распалась, правильно? Не, мне это ну не я даже интересно. не сомневаюсь. Не, меня это не интересует, я просто знаю хозяина, ну, вот, который вот и Google, кстати, тоже его непосредственно. Ну, то есть, ну, которая начиналась еще в те 90-х. И просто, ну, как бы... Мне интересно просто, действительно, вот. что это за пушка такая, как это ну, пиар, я так понял. Какой пиар? пиар? Вы же понимаете, что СМИ э, начала реальный, ну, вот такой вот, против пиар, скажем так. Почему антипиар? Антипиар против МММ, вот, и так дальше, и так дальше. Не знаю почему, но мы этого ждали. Мы вы, за один, это... мы, вы понимаете, что 23 апреля мы за один день полностью изменили весь код? За один день мы изменили все правила, вот, и так дальше, и так дальше. То есть они посмотрели, ага, правила изменились, бонусы задним числом, в общем-то, поотменялись, ну, процент -то остался то же самое ну, бонусы поотменяли. Вопросов нету для того, чтобы стабильность пришла в систему. Не, ну, на самом деле это же... И ну, все начали раздувать с этого непонятно что. МММ, еще изначально, когда вот он начался, Украина, Россия потом пошла Экспансия на все, ну вот допустим, постсоветские пространства. Ну, просто тогда еще был вот банк, я не помню, на Республиканском стадионе. Банк. Это в каком году вы имеете? В 94-м? Это, 94 94 Это 90-й год. Да, в 94-м году. Да. 90-й год. 90-й. Не 94-й, 90-й год. На Республиканском стадионе был банк. Сейчас скажу, как он называется. Ну, даже там здание есть, вот, на Республиканском стадионе жила. Уже наверху написано. будет Ну, пожалуйста, Вот, вниз. Просто вдохновую. А мне нечем его закрывать. Не то у вас такого фотоначего закрывается. Там автоматично такая штука. А есть такая информация вы ж, вы, еще... Вы, вы, бы хоть спросили, ребят, ну вы заходите, вот я понимаю, что это ваша работа там и так далее. Нет, это не моя работа, я вообще ну, познакомлюсь только вот сейчас. Высветить, высветить всю информацию э... и так дальше. Вы же понимаете, что вы, мы сотрудничали, мы пробовали сотрудничать, по крайней мере, с такими каналами. Какой вы канал представляете? Comets.ua. Э, вот. Мы пробовали сотрудничать с такими каналами, как вот ICTV, там на звучание новыны там просились там, и так дальше. Далее, Зачем ну, абсолютно... сотрудничать, если это одна система одна? Что одна система? Ну вообще нет, мы не сотрудничаем. Они просили дать интервью, хорошо сделали, дали абсолютно четко ответили на все поставленные вопросы именно. Ну, это маркетинг на самом деле, то есть, вот. вроде он ну, действительно, он, ну, он, и, конечно я его еще в то время знал. Я же говорю, то есть тоже Google это ж, ну, тот же ну тоже их компания, ну в принципе, то есть это я ну непосредственно с определенными лицами общаюсь, вот при, приватбанк, допустим, да, это, ну, это, вся система одна. То есть -то, это еще с 90-х отсюда вышла. И mm -hmm. пошла уже экспансию там Россия, все остальное. Ну, и... То есть здесь никакого. Я просто закрыл закр... двери, закр... потому плохо. что журналисты мы уже забудали, уже сегодняшний день выше стоит. Не, ну понимаете, это пиар. Ну, пиар, извините, Нет, вы понимаете, не... в информационном пространстве это как не расходится пиар. информация. Это, это -пиар в любом случае. Ну, потому что, э, на, на, самом деле, то же самое антипиар, это и есть пиар. Ну, если маркетинг, допустим, правильно изучать, то антипиар это еще лучше, чем пиар просто. Возможно, Пропащий. может и так. Потому я что не я он бесплатный, во-первых, и он кидается, допустим, правильно? То есть Почему люди смотрят там драки и все остальное? Потому что ну, они смотрят на жестокость, нравится. Ну просто ну, средства массовой информации настолько сейчас вот, много э, провокаций делают по поводу МММ и в сторону МММ, что вы понимаете, что они ну в общем, то грубо говоря. Так э, я же говорю это еще лучше пиар, чем обычный пиар. Но, тем не менее. Ну маркетинг. Есть. Они искусственно создают панику для того, чтобы. Так определить... это же вам лучше для. Да как вам что нам лучше? лучше для системы это очень. Почему люди лучше. начинают интересоваться на МММ? Что это такое? Вот там ну, вы, да. вы сейчас сидите так в скромном кабинете, у вас люди проходят тайм, и вам кидал его. А когда у вас будет реально антипиар, реально везде в СМИ, люди начнут кидаться к вам, спрашивать у вас уже, задавать вопросы, те же самые. Вы согласны? Это маркетинг. Да, согласен. Знаете, то есть антипиар не всегда ну, лучше. Он всегда лучше на психику даже человека. То есть, людей действовало, чем пиар обычный? Ну, в общем, с вами свяжутся в любом случае, так что... То есть вы отправите пиар. уже повторно? Да, да, я отправлю просто заявку повторно. Вот. Здравствуйте. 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 Нормально? Ну, пока что да. Да, можете поприсутствовать. А с какого службы охраны? С охраны. С какой службы охраны? По какому поводу интересуетесь? На ну, вы пришли на каком... сюда без документов, без дырочки. Ну, на каком основании вы вы интересуетесь сейчас? Я же данил Украины, допустим. Mm -hmm. Я хочу узнать, допустим, почему вы ходите в форме а а имею как? полное право. На каком основании? На основании договора. Договора. Вы непосредственно подписываете договор самого. Да. как физическое лицо? Нет. Вы... То есть компания. Я, тебя так я спрашиваю компанию. Давайте, чего вы тут несете? Не, я спрашивал вас. Да, отвечаю. Не, мы ну 102 набрать, спасибо, точнее, минут для себя приедет, корочки покажут, вы в любом признаетесь. Ребят, ну... Правильно, я 102 набираю, сейчас приедут в Да, и... Давай, вас выкинуть отсюда просто. Нет, просто узнают, какая вы компания. Какая охраняет? Да заходили, я же просто задам вопрос конкретно. Вы когда заходили, вы видели наклейки, что-то видели? Я у вас не вижу, ну, а зачем я вижу ничего. Я интересуюсь, это вопрос был к вам. Ну, я же вам отвечаю, что я не имею права на их отвечать. То есть меня вызвать сейчас 102, чтобы я не Да, вызывайте о, Почему? Чем? На каком основании? На каком? На законодательстве а На закон? человека. А права, да, человека? права человека. Причем человека. Ну да. смотри, ты ведешь, ведешь запись. так? Какие права? Я же не подумал, сказал, что ну, что ты не, прав? не имеешь права Вы снимать или снимать. На работе. Правильно? Ты не имеешь права да? снимать или записывать человека без его согласия, так ведь? Это физическое лицо, вот люди, которые ходят. Вы должны лицо. Вы работаете. Вы сейчас при исполнении служебных обязанностей. Я не говорю за себя. так а, мы. Молодой Значить, смотрите, вас ще інтересують якісь питання? Ну, ну, саме інформація е, з по поводу е, різних різних. різних Чипов, які прийшли способ. в інтернеті, да? які зараз гуляють по інтернеті, в масс медіа і так далі. З приводу не роботи МММ, з приводу краху точніше? Е, краху, краху ще нема, вже, вже дізналися, що, що, що це була… А, тут, э, але, але що люди вже це почули, і є такі клич серед народу, що, що відбувається щось, щось дивне і щось э, неясне з приводу того, що з зробити ми. Саме, саме, саме дізналося що, те, що є різні способи е, утворення цього бізнесу чи не знаю, цього маркетингу. Саме що одна система працює добре, інша погано. А які саме системи? Що сказав? Сказав, що моя система погано працює, а мого сусіда, ну грубо кажучи, так, мого сусіда, ще поки що нормально, бо, бо, воно, бо воно й трошки в іншій сфері. Я вам поясню. Значить, в структурі почалась дуже серйозна реорганізація. Але України воно не стосується зовсім ніяким. Це стосується більше, скажімо так, Росії. От, там почалась реорганізація. Організація дуже проста. В чому? В тому, що е, керівники, які не справляються зараз зі своїми обов'язками, просто е, розформовуються їхні очіки. от люди передаються нормальним керівникам і іншим. Але на це все потрібен час. І, і всі це розуміють, що за 15 хвилин це зробити неможливо. Це потрібен тиждень, два, ну, максимум два тижні для того, щоб реорганізацію пройти. Правильно? Правильно. Значить, структура повністю оздоровлюється за цих два тижні, коли тільки пройде реорганізація. От, і так далі, і так далі, і так далі. Е, на жаль, службову інформацію я надати не можу, тому що я сам не, не володію. Але я володію тим, чого що достатньо, е, скажімо так, достатньо буде для вас зрозуміти, що структура далі буде продовжувати працювати, От, не дивлячись на те, скільки там змі там і так далі, далі хочуть зробити, е, ну, скажімо так, погано дуже багато. Так? От, є дуже багато нападків на сьогоднішній день на нас, що отак от і так. от і мем, Але за півтора року жодного випадку не виплатить. Зверніть увагу. Система працює рік, 5 місяців і вже 21 день. На сьогодні 21, чи, чи 19, чи не пам'ятаю. Жодного випадку не виплатить. Жодного. Тобто, Всім, все, виплатиться. А що, а, що, а що ви маєте на увазі до реорганізації? Що, реорганізація що? це сама, по, по самій структурі реорганізація йде. От, є є придання, є офіційний сайт, ви там можете все прочитати, там, ви, доклади для всіх написано, ні для кого не, немає, там, ніхто не приховує ніякої інформації. І так далі, це абсолютно для всіх. Просто, ну, скажіть чесно, що ЗМІ хочуть нести просто паніку. Вот, причем конкретно целонаправленно. Смотрите, ну, Вики вы знаете, выйдет, нам еще не выйдет. Ну как это я знаю? Ну, я, как знаю это, такой да? я знаю, что такое пиар-технологии, ну, не ты... знаю, что такое, с чем его едят, ну, и вообще иди, для чего. Идите иди нам едет. работать тогда пиарщик. А зачем мне работать, и работать? ну, совсем как, когда другим. тогда не рассказывайте, что нам выгодно, а что нет. Ну я знаю просто, что пиар, антипиар. Ну вот вы приходите, рассказываете, как кому работать. Не, ну, я ему ну. не сказал, я просто общаюсь с вами. Мы общаемся. Абсолютно. Откуда вы знаете? Ну так вы утверждаете в том, что нам выгодно. Я не утверждаю, это мое субъективное мнение, я с вами просто общаюсь сейчас. Ну я с вами не согласен. Ну, Но это ваше так. мнение субъективно. Мы просто диалог общаемся. Да, абсолютно верно. Все. Понимаете? Мы с вами друг друга поняли. Що стосується э, реорганізації, тобто, на, на сайті, на сайті все написано, і, да. і що, і, і, і те, що, слово слово. Э, а ви вже знаєте, яка, яка, яка ЗМІ перша оприлюднила цю інформацію? Звичайно, що знаю. Кореспондент тільки що поїхав. Кореспондент. І, і, і те, що вони, звідки, звідки вони взяли, можливо, був якийсь поштовх? Саме звичайний. побачили, що ввелася операція от, помив, пониження відсотків. От, от, тільки понизили відсотки, нам, ми понизили точніше, відсоткову ставку депозиту. от Тут же почалися питання з приводу того, що от крах і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Ну пониження ставки це не означає крах системи. Угу. Розумієте? Так, тобто ви ставку понизили, щоб, щоб, щоб люди самі, можливо, почали паніку. Ні, ми ставку понизили не для того, щоб люди почали ну, пониження для... ставки для того, щоб стабілізувати систему, от, ага. було понизене, було прийнято рішення, тому що дуже багато нападів було зі сторони, було дуже багато внесено, скажімо так, знову ж таки, внесено спеціально е, тими ж самими ЗМІ. Там і деякими групами осіб, які дуже хочуть вести закон проти МММ, там, і так далі, ну, які можуть бути закон проти ЄМ. До вас журналіст задавала питання, не хочете, чи ви заплатите податки? Взагалі, яка легальність а, значить, про, ну, в общем -то, діяльності системи МММ 2011 в Україні на це є офіційно, є офіційний запит народного депутата, я не пам'ятаю правда як прізвище, міністр внутрішніх справ, на що міністр внутрішніх справ йому відповідає, що. МММ-2011, не является финансовой корпорацией и так далее, и так далее, и так далее. вот. Вона является социальной в мережі интернет. Социальная, социальная сеть в интернете, понимаете? Вот точно так же, как, в общем-то, то же самое, не знаю, ВКонтакте, Одноклассники и так далее, и так далее, и так далее. И так далее. Только это глобальная касса взаимопомощи где люди друг другу помогают. Ребята, мы творим добро, а вы вот ну, просто с другой стороны, с одной стороны, понимаете, вы показываете реально вот говном в систему. Ну, это нормально вообще. -то. Ну, просто... Я понимаю, что людям уже надоело смотреть там про взрывы Днепропетровские, в общем, про изнасилование и так дальше, и так дальше, и так дальше. В общем, ну, то, что все показывают каждый день, что каналы там поднимают себе рейтинги всеми возможными, что всякие там телешоу там Всталь звіздою і так далі, вже надає все, що треба показати тепер. Приймемо. Ну, це само собою розуміється. Це ж всі ну, розуміємо. Потрібно було, да. так. Тобто, те, що у вас почали чіпати, це очевидно. Тут на це... мови немає. Ми нас чекали, ми, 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 ми розуміли, що рано чи пізно нас прийде, але ми, не, знаєте, ми не, не думали, що реакція зі сторони ЗМІ. От буде саме такою от іменно, саме такою негативною. Тому що ну, е, я впевнений, найбільше ніж впевнений, що, мабуть, 99% тих, хто пишуть і знімають про нас програми, вони навіть не розуміють, е, ну, чим займається МММ. А є якісь правила у вас десь? Звичайно, є. На сайті все написано. На сайті Там, вся інформація. Все, тіма, вроде, точка. там все написано. Я, на ну, от, я, я зараз вам зайду на сайті, там все прочитаю. Ні, я заходив читав через частину. Просто ну, справа в тому, що як вам сказати, навіть гроші, десятники, да, табос, як тираміда? ну, десятники, потім сотники, як правильно. Ну да, тобто, ну, як і раніше. Так. Ничего, Трай, нічого не змінилося. Як вона і працювала, як вона і працювала, так і працює. Тобто на, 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 на верхній лампі, виходить, отримують більше, найбільше, потім нижче, Ні, ніщо, менше. Керівників структур. Практично нічого не зароблять. Практично. Я це нічого не заробляю зарабляю. Ну, при... чим... Ну, чим більше людей, чем. Ну, чим... ну при чому тут одне, одне, одне Ви знаєте, як працює структура? знаете, ну, как знаю. Який да. заробіток хто має, там, ну. Я, раніше, я ж говорю, я исследовал Це вообще явочке, як піраміда. Іменно МММ 2011. І МММ нет, і ще то МММ на старое, mm -hmm. которое, я ж говорю, пошло от банку, вот забув, блин, забыл, заловить улица. самый первый банк вообще после распада только начали разрешили вот эти частные банки и они сразу вот ну и просто это ну, просто, ну это одна система я просто знаю тоже как можно эта система тоже чем стоит в масонской системе нет никакого вообще отношения у ну, это? Я не расскажу, вы как используя... вы хотите знать технологии как работают. Да, очень того. просто взято да. все да, из менеджмента. лучше из лучше, лучше менеджмента, из сетевого маркетинга, да. с той же политики взято. Да, да, все да. лучшее взято, соединили в одно. Вот, пожалуйста, получили продукт, которому нету равных на сегодняшний день.